компания «Параллель» подарила вторую Honda Civic LS Седан». Ее обладателем стал водитель автобуса из Таханова Сергей Козырев. Счастливчик рассказывает, что вечером 21 декабря заправлялся на АЗК «Параллель» Волчевский и узнал о выигрыше. Сначала в свою дачу не поверил. Волнуюсь, радуюсь, что все-таки судьба мне преподнесла такой подарок. Семья сначала тоже мне не поверила. Говорит, тебе, наверное, кто тебя, говорит, наверное, разыгрывает. Наверное, не знаю, Ну, потом поверили уже. Компании «Параллель» я хочу сказать большое спасибо вам за то, что за качественное топливо. И за то, что они держат это, свою марку. Моментальная акция «Заправляй и выигрывай Хонды» в сети АЗК под торговой маркой «Параллель» и торговой маркой «Питстоп» проходила с 22 октября по 26 декабря. В компании отмечают, что с каждым годом в их акциях принимают участие все больше людей. Мы подарили тысячам клиентов компании «Параллель» подарки. И сегодня вручили один из главных подарков – это автомобиль «Хонда» одному из главных победителей. Цель акции – это дарить эмоции нашим клиентам, которых мы любим, уважаем и благодарим за то, что они нам доверяют. Донбасс Мотор, официальный дилер Honda в Донецке, уже много лет сотрудничает с нефтетрейдером. Компания «Параллель» наш давний партнер. У нас очень много общего, что компания «Параллель» предоставляет качественный продукт, что компания «Донбасс Мотор» предоставляет качественные автомобили же компания «Параллель» предоставляет качественные услуги, то же самое дело «Донбасс Мод». Клиенты заправок «Параллели Питстоп» выигрывали компрессоры, автомобильные чехлы, талоны на топливо и мойку, а также многое другое от партнеров акции «Ликви Моли», «Семки», «Нестле», «Дом Кофе», «Дирол», «Ферреро», «Твикс», «Садочек», «ФК Шахтер», «Мейер» и «Конти». В акции мог участвовать любой автомобилист, который заправился на 15 литров или скупился в мини-маркете «Зип» на 50 гривен. Единственное условие нужно иметь бонусную карту карт бланш заправляйтесь и выигрывайте с компанией параллель